Дорогие друзья, вот эта птичка с длинным клювом, красивая такая, пятнистая, сидит на нашей кормушке. Это есть не что иное, как дятел обыкновенный. Вот эта птичка, которую мы слышим, как она стучит в лесу на дереве, но близко ее увидеть очень сложно. Но вот она прилетела к кормушке, видите, длинным своим носиком у нее получается залезать сквозь прутья и клевать зернышки. Вот так выглядит дятел.